«Ну, не добились хорошей игра, я считаю, да. Ясно, что мы отдали преимущество Киеву, пытались играть на контратаках, были тоже моменты. Взять первый тайм вообще сыграли хорошо, я считаю, практически моментов у Киева не было. И он, у нас тоже, пусть не, но были там стандарт неплохой, там били. Ванька здорово убегал, там были моменты. Во втором не отходили от своей стратегии, в принципе, пропустили». Не очень нужный волну, что сделаешь. Они дожали, как говорится, где-то. Киев есть Киев. Единственное, обидно, такое ощущение, что мы возвращаемся в 90-е годы по судейству. Ну, нельзя так относиться. Я понимаю, Киев и так чемпионом станет. Не надо помогать им. Сам момент, что... момент. на Моя на увазе игра вверху Виды, Драговича. Это желтая карточка. Я не знаю, почему не дают. Но нашим игрокам давали добротную. Ваня катится в подкат сбоку, играет чисто в мяч. Мяч сыграл человек. Желтая. Каравая катится в мяч. Желтая она. Ну тогда, может, я что-то не понимаю. Тогда будем играть как в 90-х будет Киев чемпионом постоянным, я думаю. Решение про переведение Караваева на правый фланг захисту так само было и в первом уколе. Вот как вы оцените на роли правого Справился полностью. Просто потом, когда пропустили, нужно было отыгрываться. Решил за счет него усилить атаку. Хотя, опять же, вернусь. Будь судья последовательный, Караваева в конце сзади шарашат возле штрафной. Он даже не обращает. Ну, понятно, там остается 30 секунд. Но штрафную можно поставить? Суди то, что есть. А так, я рад и доволен за ребят. Да, у нас не получилось, но все впереди. Борьба продолжается. Будем тренироваться и готовиться к дальнейшему миру. Сегодня Патриарх, ведь там, вот, с Каменюком на левом фланге, дуже сильно сам с Ермоленком играл. Это было как тренерская настанова? Ну, конечно, потому что я считаю, Ермоленко на данный момент это половина команды Киева. Не будет Ермоленко, я думаю, будет намного сложнее Динамо Киева. Дуже эмоционально после матча сразу нам на комментарии сказали, что Юрий Вернедуб говорит перед матчем, что Ермоленко падает как девчонка, что сегодня гравцы Зори падали как девчата. Ну, назовите момент, где футболисты Зори падали как девчата. Я увидел, что киевские футболисты наподобие Гонсалеса, наподобие других падали как девочки. У меня ни один не упал футболист. Бились как тигры в подкатах и ни разу никто не лежал. А вот киевляне как раз это красиво делают сегодняшняя пораска, насильство сильный удар по амбиции, хоть за третье место борьбы. Никакого удара нету. Мы продолжаем борьбу, все впереди. Какие могут, какой может быть удар? Мы играли на выезде с чемпионом Украины. Сыграли достойно, считаю, Могли сыграть и не проиграть, но проиграли 1-0, это бывает.